друзья, вы на канале Контрольная рыбалка, меня зовут Юля, и если вы не со мной, то обязательно подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, следите за обновлениями. Друзья, как видите, стою сейчас вот здесь вот замочек, жду хозяина платного водоема. Вот осуществляется простая любительская рыбалка, по-моему, если я не ошибаюсь, по стоимости 35 рублей, рыбу можно забирать, а вот этот вот огромный длинный водоем, я бы назвала даже их карьерами, это водоем, на котором осуществляется ловля крупной рыбы. Впечатление о водоеме очень прикольное. На самом деле, как я поняла, им занимаются довольно-таки недавно. Это бывшие места карьерных разработок. И значит, вот с этой вот стороны, только с этой стороны оборудуются различные места. В этом году начали оборудовать дальнюю зону, на которой мы сейчас находимся. И, как нам сказали, в этой зоне еще особо, кроме соревнований, не ловить. Слушайте, самая нужная вещь этим летом, это знаете что? Это термоцел. Термоцел от комаров и от всяких насекомых. Я могу сказать по одному. Один термоцел хорошо, а два еще лучше. Прежде чем начать ловить, нужно все собрать, оборудовать лагерь. Да и смысла сейчас ловить абсолютно нету, потому что собаке нужно накупаться. Где-то около часа-полутора, потом кормежка, он хлоп на боковую и все, и можно будет спокойно заниматься ловлей. Пока тут такие крутеля выдает просто с берега, здесь такие глубокие места, он прям сразу бегает и прыгает в эту воду. Вот, и водичка, кстати, несмотря на то, что это карьер, очень так тепленькая. Думаю, что это крайний раз, когда я смогу использовать палатку морж на рыбалке, а точнее шатер, потому что на следующей неделе ожидается похолодание, приходит настоящая осень. И нужно будет уже обогреться, какая-нибудь двухслойная палатка типа моего любимого лотоса. Вот она идет дорога, она проходит прямо за нами. Здесь стоит сейчас наша машина. Вот здесь вот нам привезли дрова и даже отдельно дали пакет для того, чтобы собирать мусор. Вот здесь вот на берегу уже, естественно, поставили шатер. В нем уже стоят раскладушки. Здесь будем ночевать 2 ночи. Я надеюсь, что будем спать очень плохо, если будет клевать. И вот здесь вот внизу рабочее карповое пространство. Внутри палатки у меня много-много-много кормежки на карпа. Как видите, немножко закупилась на эту рыбалочку, потому что знаю, что здесь есть крупная рыба. Но и сегодня никаких фидеров, поплавков, ничего не будет. Будет исключительно карповая ловля. Что я хочу сделать? Слава богу, у меня есть с собой эхолот-диппер. Я могу диппером посмотреть глубину и рельеф данного водоема, нового абсолютно для себя места. Тем более я знаю, что это карьер, и мне нужно, естественно, найти бровку. Возможно, найти, где рыба может стоять или питаться. Вот мне все время говорят, что ты уху не варишь? Ребята, потому что я люблю борщи. Потому что рыбный суп, несмотря на то, что я люблю жареную рыбу, уху я не очень люблю. Я больше люблю борщи. Я люблю борщ. Я люблю рассольник. Какой вкусный борщик. То на холодный желудок не попря. Да и торопиться некуда. Потому что здесь разрешена на той стороне, на которой я нахожусь, на длинной части платника, спортивная рыбалка.
Видите, как хорошо, когда есть вот такой вот термос для горячей еды, напитков. Почему? Потому что иначе бы мне пришлось разводить костер, придумывать что-то готовить. Зачем? Взял с дома, сразу перекусил и свободен. Ребята, не рыбачила никогда так, как буду рыбачить сегодня. Сегодня я буду рыбачить и завтрашний день. Я буду рыбачить вместе с корабликом. Посмотрим, как им пользоваться. Я мечтала об этой штуке, но я очень редко выбираюсь на карпа. Посмотрим вообще, что у меня из этого получится. Смогу ли я им пользоваться. Пульт по управлению совсем простой. Это джойстик. Сейчас посмотрим, за что отвечают потом вот эти вот кнопки. Если кому-то будет интересно, будет вообще полный обзор этого кораблика и процесса его эксплуатации. Где-нибудь ссылочка сейчас появится, посмотрите лучше. Не хочу просто это видео с рыбалкой этим забивать. Хочу просто им попользоваться по назначению, по тому, как я вижу, как его можно использовать. Вот. Но вот такая вот штука интересная. Слушайте, ну, почти моя мечта. Жалко, что в нем нет GPS. Есть еще такие всякие модели, в которых есть GPS, которые запоминают места. Это просто вот штука для того, чтобы завозить вот сюда, закладывать корм, насадку, наживку и заводить ее на место ловли. Глубина. Вот там на бровке стоит очень много рыбы. Видите, вот здесь вот на бровке. Причем она стоит на глубине. Знаете, мне кажется, тут такой рельеф у водоема, что куда ни брось на середину, отовсюду будет клевать, что самое интересное. Ну, потому что реально, блин, тут глубоко. В этот раз для первоначального закорма кашу я варить не буду. Первое, что пойдет в корм, это тигровый орех. Тут у меня интересный сбор. Получается, входят всякие интересные зерновые штуки. Написано Sweety Milk. И пахнет реально молоком. Бойлы можно в корм добавлять целыми, можно их крушить. Каждый как делает, так и хочет. Как хочет, так и делает, так сказать. Я все время крушу. Вот сейчас хочу попробовать добавить и таких, и таких. Обратите внимание на то, что свежие бойлы крушатся руками очень легко. Если бойлы, которые вы взяли, не крушатся вот так вот руками крушей, значит, они не свежие. Бывают вот такие деревянные. Жесть. Еще что я хотела бы туда добавить, это вот такие вот сливовые бойлы. Вот такие вот бойлы, варенки, в принципе, учитывая то, что я их сейчас добавляю в корм, их можно использовать для насадки вместе с попапом. То есть вот запоминайте, у меня есть желтый цвет, у меня есть оранжевый цвет и у меня есть слива. Вот можно их и использовать на насадку. Также в это все дело я добавляю обязательно сыпуху. Отлично.
На шок-лидер в карповой ловле чаще всего используется плетенка, основная леска. Вот. Соединительный узел взяла. У меня есть два варианта закорма точек. Как видите, я без лодки, без большой, без своей. В завозку я не смогу здесь закормить. Значит, я могу закормить либо с помбами, либо в стиках. Но в стиках это отправляется сама непосредственно наживка, либо корабликом. Кормить, естественно, будем и так, и так. Сейчас, ребят, вот такой вот корм я закладываю в такие вот штуки. Называется спом. Они бывают размеров, цветов, производителей. У меня какой-то Китай жесткий. Но в мою точку ловли недалеко летит, по-моему, это даже неплохо сразу раскрывается. Моя задача сейчас выкормить пол-ведра точку ловли. Глубина ловли почти 6 метров. И сейчас я наживляю бойлы. Все время ко мне обращаются люди, которые ловят карп, и говорят, что я неправильно надеваю, что правильно, когда поп-ап висит внизу, чтобы он поднимал варенку. Ладно, так уж и быть, чтобы вы перестали там нервничать. Я, так уж и быть, поставлю поп-апчик вторым. И вон у нас красиво поп-апчик поднимает вверх вареночку. По-моему, неплохо смотрится. Вот так вот теперь выглядит мое пространство. Переместила немножко сюда я столик с бойлами. Здесь разложила мат, кораблик. Вот ложу ведерко, чтобы, если что, клюнет рыбка, ее поливать в мате при фотосессии. Наше специальное место для прикормки. Мы загружаем наш корм. Так. Видите, совсем немного получается. Совсем немного. Ну, я наложу побольше. В наш кораблик таким вот волшебным образом мы отправляем наш монтаж. Представляете? Вот так вот. Сверху ложим его и куда-нибудь вот сюда. Сразу вам скажу, что нужно следить за тем, чтобы винты не посекли вашу леску. Потому что сегодня, когда приплыл сюда диппер вместе с корабликом, винты перерезали плетенку. И я поняла, если бы перерезала бы там, пришлось бы за ним плыть. Вы это понимаете? По инструкции в эксплуатации написано, что нужно следить за тем, чтобы винты кораблика не касались травы. Имейте это в виду и обязательно тоже за этим следите, если у вас такой когда-нибудь будет или будет какой-нибудь другой. Ребят, если длительное время в течение 5 секунд удерживать джойстик вперед, то кораблик будет плыть прямо в течение 1 минуты сам. И мне остается только вот руководить тем, в какую именно сторону ему лучше отклоняться, влево или вправо. Блин, это так прикольно! Смотрите, не надо до лодки плавать. Остановила наш корабль и пробую сбросить. Корм, наживку, все пробуем сбрасывать. Интересно, ушло ли? Разворачиваем наш кораблик
И плывем обратно к берегу. Жалко, что он точки не запоминает. Оп, мы его аккуратненько останавливаем, чтобы он у нас не попал в траву. И забираем нашего красавца. Ну вот и третье удилище заброшено. Это самое простое. На него не кормилось. Стоит катушка волжанка Pro Sport 5004. И специально для карповой рыбалки я покупала на нее сменные шпули. Вот. Шок-лидер. Естественно, здесь у меня стоит плетеночка. Такие вот дела. Давайте включим нашу сигнализацию поклевок. Термоцел — это такая штуковина, которая заряжается вот таким вот газовым баллончиком. Пластинка у меня здесь стоит. И мы включаем наше устройство. Газ пошел. Устройство включено. Я уже много лет пользуюсь термоцелом старой модели. Я могу вам сказать, что на многих рыбалках он меня выручал. Я очень рада, что мне пришла новая модель. Прямо сейчас при вас я, можно так сказать, распечатываю новую. О май гад. Мне нравится, что в комплекте с термоцелом сразу идет набор пластинок из 3 штук. Дополнительно идет вот такая вот клипса, которая позволяет его размещать в определенных местах, допустим, у себя где-то на груди, либо на вещах, либо на поясе. Конечно же, инструкция по эксплуатации. И сам невероятный прибор. Уже соскучилась по салу. Сегодня даже не делаю ужин, вот просто небольшой перекус с сальцом, хлебушек. Завтра уже будем готовить что-нибудь вкусненькое. Ребят, рыбка идет. Причем вроде довольно-таки что-то хорошенькое. Какое может? Не знаю, сейчас посмотрим. Самое главное, что рыба. Аккуратный карпик, который взял на бойл-варенку с необильно закормленной точки, которую я сделала последней. Давай, мой хороший. Он у нас где-то, ребят, судя по всему, вот такой. Килограммчика на 1,5. Хороший, но пока не бигфиш. Давайте сюда. Есть первый. Ой, хорошо поплыла, слышите? Так по фрикциону выдавал, что вообще. Смотрите, еще чуть-чуть бы он сорвался. Стянул этот вот мой резиновый монтаж. Монтаж такой вот простенький. Тоже, видите, чуть не соскочил. Обалдеть. Из губы чуть почти не слез. Ну ты, малыш, даешь. Ну ты, малыш, даешь. И вот такой, ребят, малыш на килограммчика где-то 1,5. Может, на килограмм клюнул. Но все равно первая рыбка есть. Хорошенький карпуша. Говорим ему спасибо за первую поклевку такую красивую. И он плывет. Красавчик. Ага. Заклипсовываюсь снова на ту же дистанцию, с которой взяла рыбка. Значит, бровка была найдена правильно. Кстати, на этой точке меньше всего лежит корма.
И сейчас проверим, как поведет себя кораблик ночью. Очень интересно будет вместе с кормом отвести свой монтаж на кораблике и наблюдать за его движением по водной глади в темноте. Сработала варенка, ребят, желтого цвета. А сейчас я хочу попробовать, что будет, если поставить варенку желтого цвета с варенкой оранжевого цвета. Половиночка, так сказать, на половиночку. У меня получается вот такая вот штука. Все, наживка вон опустилась, похоже на дно. Еще чуть-чуть проплыву вперед, чтобы наверняка это произошло. Да. Долгое время не было поклевочек. Вот сейчас идет какая-то рыбка. Сейчас посмотрим. Долго идет, блин, туда что-то. Сошел. Ребят, снова поклевка на это же удилище. И, ребята, что-то очень хорошее. Что-то, ребят, очень хорошее. Очень. Блин, там маленький крючок, только бы не сошел. Очень большой. Паровоз какой, а? Очень большой. Ощущение, что очень хороший. Блин, я боюсь. Боюсь, чтобы просто эта катушка сработала. Очень хорошая. Я не знаю, сколько мы так будем здесь стоять. А, я вон вижу его. Ну, нормальный, может. Увидела. Может, таких всего на 5. Пытается сойти, бьет по леске. Он уже здесь, ребят. Хорошая рыба какая-то. Боюсь очень, боюсь. Потому что катушка все-таки не специализированная. Это волжанка простая. И вот он у меня уже здесь вот ходит. Ну хотя бы посмотреть, ребят, скажите.
Давайте посмотрим, попробуем. Очень большой. Очень большой. Я, наверное, одна не возьму это. Надо было штатив тебе брать, помогать мне. Кому? Вон сейчас справа, видишь? И тебе тоже нужно чуть-чуть правее, потому что... Ты видел, какой он здоровый? Давай. Взял? Взял? Есть! Подожди. Ребята взяли его в подсак. Красота. Ух, какой красавец. Красавец, коник. Коник. Была у меня уже ночью вот поклевка. И была она получается, на бойл желтый с бойлом таким коричневым, медовым. И я приняла решение снова поставить такую комбинацию. Такая же комбинация у меня стоит на остальных закидушках. Так, мой друг, давай мы тебя полечим. Полечим. Представляете, на самую маленькую наживку. Вот, прямо на рассвете. Ух. Ребят, мне кажется, уже должен был быть такой. Но реализовала я сейчас вот такого вот красавца карпа только утром. Красавец, сейчас его взвесим и отпустим. Так, и вместе с мешком наше чудо весит. Не дотянул он до 5. 4930. Ну, где-то 4600. Все равно очень хороший экземпляр, очень хорошо сопротивлялся. Может, 4700. И я очень рада, что наконец-то получилось поймать. To the mountain.